Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Делаем электрические камины. Сегодня у нас, не побоюсь этого слова, шедевр. Камин Логос, камин бар с открывающимися дверками. Камин большой, ширина его 2 метра, высота 65 сантиметров, глубина 35 сантиметров. Соответственно, здесь устанавливаются очаги, тоже большие, 60 дюймов. Вот, бывают они с дровами, вот как здесь сейчас стоит, бывают они с кристалликами. В описании все это можно посмотреть. Там за стеклышком лежат дровишки, это не телевизор, то есть там можно пощупать, если бы стекла не было. Вьется огонечек, регулируется яркость, современный светодиодный очаг. Есть пульт, есть функция обогрева. Изюминкой данного камина являются открывающиеся дверки. Причем сами по себе дверки сделать несложно, но когда есть такие вот очень красивые такие вот проставки по бокам, сделать это, чтобы это хорошо все открывалось, довольно сложно. Дверка открывается от нажатия. Вот так это работает. Там пространства не очень много, ну что-то положить можно. Полочка вот эта, ее можно снять, чтобы увеличить высоту. И закрывается также от нажатия. Очень здорово сделано. И такая же точно дверка с другой стороны. Такие камины обычно ставятся под телевизор. Размеры мы делаем любые. Цвет также делаем любой. В данном случае это просто белая эмаль, хорошая итальянская. Кому понравился данный камин, звоните, пишите. Сделаем вам такой же, либо в любом другом цвете. Если сомневаетесь в выборе цвета, присылайте фотографию, либо можно привезти к нам на производство какую-нибудь деревяшечку от вашей мебели. И мы сделаем нужный цвет. Стиль у данного камина хай-тек, современный, лишних деталей нету, но смотрится очень здорово. Минимализм. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Подписчиков мы очень любим. Ждем ваши заказы. Всего доброго.